Кашель уходит за одну ночь. Этот рецепт помогал всем в нашей деревне от любого вида кашля. Молодым и более старшим. Для приготовления вскипятите молоко и налейте в стакан. Сразу же в горячее молоко добавить и размешать продукты в определенной последовательности, которую очень важно соблюдать. 1 столовую ложку сливочного масла, 1 столовую ложку меда, питьевую соду на кончике ножа или ложки. Все это размешиваем, далее нужно взять 1 желток сырого яйца. Сначала его перемешать и влить в стакан, продолжая перемешивать. Последний ингредиент – это йод 5%. Его нужно взять 2 или 3 капли и коктейль готов. Получается очень приятно.